ключевая. По сути, только от вас зависит, погибнет наш мир или нет. У вас маниакальная фаза какой-то психической болезни. Ваша семья должна добровольно принести в жертву одного из вас, чтобы предотвратить апокалипсис. После того, как вы примете это ужасное решение, вы должны убить того, кого выбрали. Если вы не сможете выбрать или совершить жертвоприношение, то миру конец.